это первый наш спарринг, вот такую команда сразу в первой лиги для нас, это понятно, что Полтава это рангом повыше, действительно, Но я стараюсь такие спарринги делать для ребят молодых, потому что они быстрее растут, становятся мужиками, и здесь совсем быстрее другие скоростями жили в чемпионате по дублирующему составу, потому что еще раз повторяю, здесь более опытные <клес> мастеровики. Ну, Действие у нас действительно сейчас осталось 9 человек. В практически прошлый чемпионат 9 человек. В команде осталось. 7 человек выехало с первой команды в Словении. Ну, плюс 6 человек, ребята, которые уже ну, нас покинули в связи с тем, что они уже не могут выступать за дублирующий состав. Мы пошли выше. Строим практически новую команду. Ну, Мы сегодня привлекли во втором тайме молодых ребят нашей школы. Это 2000 год и 1999, которые во втором тайме нас на замене. Ну, для них это очень хороший опыт, я думаю. Они запомнят надолго. Вот эти шоураздевали это наши. Саме такие перестановки в складі якось, напевне, вплинуть на подальшу гру в чемпионате. За високі місця буде важко боротися. Нет, почему? Будем, ну просто что там ребята поехали, они же вернутся к нам после сбора славянского, там, я думаю, человек пять вернется, то есть костяк у нас будет, а вокруг них мы будем уже строить, ну, соответственно, молодых ребят Будут притираться. Почему? Будем постараться и будем биться за высокие места. Какие наиблизчие планы на самый вот этот подготовочный этап? Но у нас еще впереди три контрольных матча. Это будет тоже всех спарринг с первой лигой. Горняк спорт будет комсомольск от 3 числа, потом 7, должны с Кремнем, но у них в связи с Кубком, наверное, скорее всего, еще мы два матча подряд проведем с Комсомольском. И, и завершим сбор 10 числа с суммами тоже первой лиги. То есть, ребята, я думаю, под, поднаберут за счет этих игр опыта. Ну и приедут оттуда, ребята, еще присоединяться с первой командой, я думаю. Мы еще немножко селекцию подведем, потому что только сбор начался. И я думаю, нам человек 6 нужно подобрать для укрепления состава. Доброе, дякую ему. Успехи вам. Спасибо вам.